Но мне досталась оппозиция, вернее рассказ о ней. И я бы на месте оппозиции начал избирательную кампанию свою, все-таки с вопроса, о, обращенного к киевлянам. Стали ли вы сегодня жить лучше, чем 4 года назад? И киевляне на этот вопрос должны обязательно ответить. А станем ли мы жить лучше в ближайшие 5 лет? Боюсь, что ни оппозиция не сможет задать такой вопрос, ни киевляне, а Лаверде таким образом на вопрос оппозиции. Оппозиция, безусловно, поведет свой, а также протестным, скажем так, это члены партии плюс группы протестного электората под флагом борьбы с действующей властью. Действующая власть мы с точки зрения оппозиции, и доминировать будут у оппозиционных лидеров криваншистские настроения. Это не касается разве что партии Свобода, которая впервые попадает в это поле борьбы. К счастью и к сожалению, люди также понимают мотивацию власти и мотивацию оппозиции, и поэтому выборы мы получим со слабой мотивацией. Вряд ли немногим более 50% придут на избирательные участки. Безусловно, оппозиции для победы на выборах нужна красивая, актуальная на данный момент сказка, на данный момент исторический. Касательно кандидатов на пост мэра, ну, я позволю себе привести Пять позиций, которые он должен, которым он должен следовать и которым он не должен следовать. Итак, гипотетический кандидат э, на должность мэра от оппозиции должен понимать, что киевляне в 2013 году будут голосовать за человека, а не за партию. Э, будут голосовать за будущее, а не за прошлое. Это результат коммунистов нам хорошо показывает. Э, за хозяйственника, а не за политика, за личность а не за посредственность и, в конце концов, за вероятного победителя. Опять же, э, Такие выводы легко делать вот из этого исследования. В свою очередь, кандидат не должен навязывать избирателям свои ценности, концентрировать внимание только на одной политической или экономической проблеме, пытаться оказаться специалистом в той сфере, в которой специалистом он не является, кичиться своей уникальной предвыборной кампанией, даже, извините, даже не кампанией, а скорее программой, то есть уникальностью своего образа. Ну и, конечно, демонстрировать по поводу и без члена своей семьи. Уже неоднократно говорили мои коллеги о том, что предстоящие выборы мэра Киева и в Киев это репетиция президентских выборов. Здесь сложно не согласиться. И действительно это так. Поэтому говорить о том, что оппозиция может объединиться, оппозиция может выдвинуть единого кандидата, на мой взгляд, очень сложно. Я вижу двух реально проходных кандидатов от оппозиции, это, безусловно, Клычко, это Андрей Ильенко. У них сейчас разные стартовые позиции. Клычко в разы превосходит Ильенко по количеству, по своему рейтингу, у него стопроцентная узнаваемость. Но у Ильенко большой потенциал. За ним стоит свобода, а это очень хороший мобилизационный ресурс и очень хорошая организация. Выборы 2012 года показали, что они могут защищать интересы на участках своих. Поэтому если Лучко вдруг по какой-то из причин, ну, может, в принципе, это даже будет сейчас рассмотреть, не выставить свою кандидатуру, то у оппозиции есть серьезные все равно шансы на победу. Несмотря на то, что власть победу просто так не отдаст, и тут я тоже согласен абсолютно страстно. Ну, Батьковщина и фронт ЗМИТ не имеют своих проходных кандидатов. Всех кандидатов, которых они могут предложить, это все-таки, знаете, это, я бы так сравнил с граблями Турчинова. Турчинов однажды попытался пойти пойти не согласованно, пойти самостоятельно. Мы знаем, к чему это все привело. Мы обсудим это. Я уверен, мы обсудим. Касательно Клычка. Захочет ли он идти? Ну да, очень часто мы слышим мнение, что Клычко перерос свой статус претендента на мэрское кресло, и третий раз он может от этого отказаться. На мой взгляд, маловероятно по той причине, что это хорошая стартовая площадка для президента, во-первых, потому что получить электорат, получить огромнейший электорат, 2 миллиона избирателей Киева, все будут апеллировать именно двумя миллионами, не миллионом, который дойдет до участков, а именно двумя, ему не помешает. Ну и второй момент, который также, скорее всего, Клучко под... сподвинет на Баллотирование – это возможность вернуть в себе прежние полномочия. Полномочия Мельченко, полномочия Черновецкого. Это элементарный референдум плюс э, апеллирование к международным институциям, которые все-таки поддержат э, его как э, хранителя, человека, который возрождает, который защищает, стоит настороже интересов территориально, территориальной громады, интересов местного самоуправления касательно Ильенко, ну, еще не было, на мой взгляд, я не слышал, во всяком случае, каких-то громких с его стороны заявлений, но это реальный кандидат от свободы, других просто опять же нету. Как говорится, на безрыбье, несмотря на его молодость, он получил неплохую поддержку в одном из районов Киева, и амбиции его позволяют, допустим, баллотироваться. Что касается технологий, которые будут использовать, которые будут использовать оппозиция, или которые целесообразно оппозиция использовать, это увеличение явки, конечно, и максимальная мобилизация, насколько им это удастся своих избирателей именно в момент голосования, плюс защита голосов в день голосования и в ближайшие дни после. Спасибо.